Активисты, вперед! Care îl poartă dracului? Hârtie de la Selsovjet. Și zona ai avut când? Deschide. Trebuie să o iscălești. Tu ești pe cândea. Te-ai îmbătat și de iurea prin sat. Deschide, băi, Mihail, nu-ți fă nebun, trebuia să iscălești hârtia asta, băi. Și tu ești pe Petri. Să mai cac eu în hârtia voastră. Hârtia e de la oraș. Trebuie să o iscălești. Du-te, băi, și te trezești. Eu am un leac de treabă cu Lenuța mea. Ei bine mâine dimineață. Care va zic că nu vrei să deschis. Du-te, băi, când aș culc acasă lângă strâmba ta. Dar dacă nu vrei, culc cațaua mea și nu uita să o pup sub coadă, băi. Не открывает. Вышибайте. Извини, браток, зашиб маленько. Начинай, директор. Скуртул Михаил? Да. Михаил Скуртул. Крестьянин села Пырлица, 1907 года рождения. Вместе с женой Еленой Скуртул и дочерью Катериной за пособничество немецко-фашистским оккупантам в годы войны выселяются за пределы Молдавии. Поняли? Активист, переведи. Mai pe scurt, trebuie să strângi lucrurile pentru că toată familia ta o trimite din Moldova. Собирайся. Да-да. Пусть собираются. Кто этот человек? Скуртул? Человек, как все, мы. Он церковный сторож служил здесь. А при немцах фашистам помогал? Может, помогал, кто знает. Румыны в армию не брали. Больной он, у него сердце, легкие больные. Непонятные люди, непонятные люди. Ни черта не разберешь. Скрываешь? Зачем, начальник? Мне все равно. Врешь, врешь. Этот тип явно икшался с фашистами. Он людей вешал. А ты? Он не вешал. Он церковный сторож был. Директор! Pentru ce, начальник? Я читал вам постановление. Да судul unde? Sudul unde? Какой еще суд? Totdeauna este judecată, начальник! Judecata trebuie să fie, начальник! Lenuța! Lasă-i. Dumnezeu ne vede. Послушай, директор, тут порядок. Оставим солдата. Через час машину подгоним. Пусть собирается. Идем дальше. Да-да. Устал.
Что это за война с бабами да детишками? Капитан Ткач, черт его знает, что у вас там творится. Инструкцию не знаете? Знаю, товарищ полковник. Так почему среди выселенцев выявлены орденоносцы? Предупреждали, чтоб никого из награжденных лиц не трогать, несмотря на их прошлое. Так точно предупреждали. Так какого черта? Не может быть, товарищ полковник. Вот как? Тогда разберитесь со случаем в Пырлице, капитан.